Друзья, приветствую вас. Вы видите два отдельных узла с одной самоделочки. Это струбцинка, вот, а это стойка болгарки. Вот это оно все складывается в одно. И получается вот такая отстоечка. В чем преимущество этой стоечки? Сейчас мы ее крепим к столу. Вот так вот. Прикручиваем болгарку. Заднюю часть болгарки втягиваем хомутом. И наша болгарка практически готова к работе. Ставить круг, вот, включать электричество и поехали. Сейчас чем мы займемся. Вот этот барашек, друзья, я поставил его не случайно сюда. Он откручивается. Вот. И болгарку можно поворачивать в любом положении ставить. Вот так вот. Вот. Можно ставить с любой стороны стола, с любой стороны, чего там, где вы хотите, туда и ставьте. Вот такая вот получилась заготовочка. На следующий раз я хочу вам показать, как я сделаю рез, чтобы можно было резать под 45 градусов. Вот. Ну, а пока я буду заканчивать. Пока, ребята, подписывайтесь, ставьте лайки.